po çfarë ka në majdan po thosha çfarë ka në majdan Этого, провести, за что всем огромное спасибо. Сейчас там еще дальше пока вы все непорядочные люди, и потом можно расходиться. Давайте так не трощите их, чтобы потом они не... они не все равно будут писать заяву. Там на все, что их там обидели, унизили и так далее. Вы пришли, попытались с ними в дискуссию. Как бы мы, как участники Майдана, имеем полное моральное право присутствовать на этом голосовании. Они решили, что вот не стоит, как бы, дискуссию кто-то позвонил этому главному. Главный тип – это э, человек, который баллотировался от позиционного блока и не прошел. Вот. Ему кто-то позвонил, сказал, все, говорит, собираемся, быстро начал дедушку за руку этого, который он сам пытал, начал его вытаскивать, потому что дедушка отступил. И у них там, ну, они чуть не подрались. Потому что сейчас надо на ними выйти максимально, чтобы они старые, так обижены на жизнь. Э, пускай они нормально выйдут, мы мероприятие сорвали, все равно как бы с нами. Всем спасибо, кто пришел. Надеюсь, на каждое следующее мероприятие нас будет приходить еще больше людей. Надеюсь, больше не будет происходить наши памятные даты, как День Соборности, как День памяти героев Крут. Вот такая вахханалия в Киеве. Поэтому всем большое спасибо, кто пришел. До встречи на баррикадах, до встречи на следующих акциях. Слава нации! Слава! Все, парни, давайте идти, пусть он не боится. Ой, а их было порядка 50 человек, в основном это были...